Я тут сяду здесь неженчика. Несомненно. Сестра Ли, сестра Фан, в прошлый раз я засвидетельствовала всем о том, что Господь Иисус возвратился. И Он и есть всемогущий Бог. Воплотившийся Бог, изрекший истину и совершающий работу суда в последние дни. Работа всемогущего Бога соответствует пророчествам, и все желают исследовать истинный путь. Слава Очень Богу. хотим узнать. Было затронуто много вопросов, с которыми я не разобралась. Пожалуйста, побеседуйте с нами и ответьте нам на наши вопросы. Хорошо. Да, позвольте мне задать вопрос. Господь Иисус сказал: овцы мои слушаются голоса моего. Но вот в последние годы пасторы старейшины обманывали нас. Мы ждали, когда Господь сойдет на облаке и возьмет нас в Царство Небесное. И не стремились услышать голос Божий. Даже когда кто-то свидетельствовал нам о словах всемогущего Бога, мы не слушали. В результате мы много лет ждали Господа, но так и не поприветствовали Его. Слава Господу. В тот день, когда я услышала ваше свидетельство о работе, которую всемогущий Бог совершает в последние дни, я поняла, что Господь вновь пришел для того, чтобы изречь слова и позвать своих овец. В ожидании пришествия Господа нам важно стремиться услышать голос Господа. Да. Но вот только теперь наша основная беда в том, что мы не знаем, как надо слушать голос Господа. Мы также не можем отличить голос Божий от человеческого. Расскажите нам, пожалуйста, как узнать, что мы слышим голос Господа? Замечательно. Хорошо. Этот вопрос касается самого главного. Если мы не распознаем голос Божий, мы не сможем встретить Господа. Да. Правда, не сможем. Все верно. А ведь мы должны Из-за быть этого мы за готовы. столько лет и не встретили Господа. Сегодня нам нужно слушать очень Нужно внимательно. послушать. Благодарение Я с ней Богу. согласен. Итак, как нам услышать голос Божий? И здесь не важно, какие мы замечательные или сколько у нас жизненного опыта. Веря в Господа Иисуса, что мы чувствуем, когда слышим Его слова? Что испытываем? Даже не имея опыта познания Господних слов, тут же, как только мы слышим их, мы чувствуем, что они истина, что в них сила, что в них власть. Как же возникает это чувство? Происходит ли это благодаря нашему жизненному опыту? Думаю, нет. Это говорит вдохновение и наша интуиция. Это лишний раз подтверждает, что если у вас есть сердце и дух, то вы почувствуете, что Божьи слова обладают силой и властью. И это, по сути, и есть слышание голоса Божьего. Надо же, как интересно. Кто бы мог подумать. Кроме того, отличие голоса Божьего от человеческого в том, что голос Божий – истина. В нем ощущается сила и власть. Мы чувствуем это, слыша его. Это ощущение ни с чем не спутаешь. Даже если мы не можем выразить это словами, это очень отчетливо чувствуется. Верно. Голос человека распознать легче. Мы слышим его и сразу же чувствуем, что он понятен. Мы не ощущаем силы в обычных словах простого человека и не получаем подтверждения, что они истина. В этом отличие слов Божьих от слов человеческих. Да. Вот теперь все стало. Давайте я приведу пример. Мы видим, что в словах Господа Иисуса есть сила и есть власть. Как только мы слышим их, убеждаемся, что они и есть истина. Эти слова глубоки. Они таинственны и превосходят человеческие. Разве вы не согласитесь? Теперь давайте посмотрим на слова апостолов, приведенные в Библии. Хотя они появились в результате просвещения Святым Духом, в них нет признаков власти и силы. Это правильные слова, но всего лишь слова, полезные людям. Сами посудите. Мог ли кто-нибудь изречь слова, сказанные Господом Иисусом? Не мог. Никогда и никто не мог. Тут вы правы. Это подтверждает, что слова Господа Иисуса – это и есть голос Божий. Используя такие сравнения, сможем мы отличить голос Божий от голоса человеческого? Это удивительно. Вы все так объяснили, что мы сможем разбираться сами. Это легко и просто. Как здорово. Ты права. Скажите, сестры, я очень хочу узнать, как мне убедиться, что слова всемогущего Бога – это истинный голос Божий. Вы можете рассказать нам об этом? Да. Да. Вот и хорошо. Расскажите, Слава Богу. пожалуйста. Всемогущий Бог изрек множество слов, совершая работу суда в последние дни. Лично мы тоже не знали, что это голос Божий, пока не услышали, что все слова всемогущего Бога истина, что в них заключены власть и особенная сила. Давайте посмотрим фильм, где зачитываются слова всемогущего Бога. Вслушивайтесь, чтобы узнать, в самом ли деле слова всемогущего Бога истина и голос Божий. Хорошо? Хорошо. Мы смотрели, нам понравилось. Вы тоже посмотрите. Тебе понравится.
Я совершаю свой труд по всей вселенной, и на востоке нескончаемо раздаются грозовые раскаты грома, потрясая все деноминации и церковные общины. Именно мой голос привел всех людей в настоящее. Я добьюсь того, чтобы мой голос покорил всех людей, чтобы все люди попали в этот поток и преклонились предо мной. Ибо я уже давным-давно вернул себе свою славу со всей земли и заново явил ее на востоке. Кто не жаждет увидеть мою славу, кто с волнением не ожидает моего возвращения? Кто не жаждет моего возвращения? Кто не томится по моей красоте? Кто не стал бы идти к свету? Кто не стал бы глядеть на изобилие земли ханаанской? Кто не томится по возвращению Искупителя? Кто не благоговеет перед великим и всемогущим Господом? Мой голос распространится по всей земле. Я хочу больше говорить с моими избранными, подобно могучему грому, потрясающему горы и реки. Я обращаюсь ко всей вселенной и к человечеству. По этой причине слова в моих устах стали сокровищем для человека, и все люди почитают мои слова. Молния сверкает на всем протяжении от востока до запада. Мои слова таковы, что человек не желает отказываться от них. Одновременно он находит их непостижимыми, но еще больше наслаждается ими. Все люди радуются и веселятся, празднуя мой приход. Подобно новорожденному младенцу, с помощью своего голоса я подведу всех людей к тому, чтобы они предстали передо мной. Аминь. Замечательно. С этого времени я полноправно войду в род человеческий, с тем, чтобы они пришли к поклонению мне, со славой, которую я излучаю, и словами из моих уст я сделаю так, что все люди предстанут передо мной. И увидят, что молния сверкает с востока, и что я также уже сошел на Елеонскую гору Востока. Люди увидят, что я нахожусь на земле уже в течение длительного времени, но уже не как сын еврейского народа, а как молния Востока. Ибо я уже давным-давно был воскрешен и удалился из человеческой среды, и затем вновь явился со славой среди людей. Я тот, кому поклонялись до сих пор на протяжении бесчисленных веков. И я также тот младенец, от которого израильтяне отрекались бесчисленное число веков назад. Более того, я есть всеславный, всемогущий Бог нынешнего века. Аминь. Пусть все предстанут перед моим престолом и увидят мой славный лик, услышат мой голос и взглянут на мои деяния. Такова полнота моей воли. Это конец и кульминация моего плана, а также цель моего управления. Пусть все нации поклонятся мне. Пусть все языки признают меня. Пусть каждый человек доверится мне. И пусть каждый народ подчинится мне. Аминь. Аминь. В словах столько власти. Да, возможно, это и правда голос Божий. По-моему, замечательно. А мы ведь об этом раньше и не догадывались. Удивительно. Когда я обращаю свое лицо ко Вселенной и говорю, все человечество слышит мой голос
и вследствие этого видит все деяния, которые я совершил по всей вселенной. Идущие против моей воли, иначе говоря, те, кто противодействует мне делами человеческими, падут под моим обличением. Я возьму несметные звезды небесные и обновлю их, и благодаря мне обновятся солнце и луна. Небеса более не будут такими, как прежде. Мириады сущего на земле обновятся. Все станет целостным через мои слова. Многие народы во вселенной будут заново расчленены, и их заменит мой народ. Так что народы земли исчезнут навсегда и станут народом, который поклоняется мне. Все народы на земле будут уничтожены и прекратят существование. Из всех людей во вселенной все принадлежащие дьяволу будут истреблены. Все, кто поклоняется сатане, будут опрокинуты моим пылающим огнем. Иными словами, за исключением тех, кто ныне находится в потоке, остальные обратятся в прах. Когда я буду обличать многие народы, люди из религиозного мира в той или иной степени вернутся в мое царство, будут завоеваны моей работой, поскольку увидят пришествие святого, восседающего на белом облаке. Все люди последуют за своим видом и получат разные обличения в зависимости от соделанного ими. Те, кто встал против меня, все погибнут. Что же до тех, чьи деяния на земле не касались меня, то по причине того, как они оправдались, они продолжат существование на земле под руководством моих сынов и моего народа. Я явлю себя мириадом народов и мириадом наций, возгласив своим голосом над землей, возвещая для всего человечества завершение моей великой работы, чтобы они узрели это собственными глазами. Аминь. Благодарение Богу. Братья и сестры, прочитаем отрывок из слов всемогущего Бога. Давайте. Откройте страницу 332. И я хотел бы прочитать. Хорошо. Всемогущий Бог говорит: «Когда я создал мир, я сформировал все сущее согласно его виду, где всякое, имеющее видимую форму, объединяется с себе подобными. С приближением окончания моего плана управления я восстановлю первичное состояние творения. Я восстановлю все так, как оно было изначально, подвергнув все глубоким изменениям, чтобы все вернулось в лоно моего плана. Настало время. Вот-вот завершится последний этап моего плана. О, нечистый ветхий мир! Ты, безусловно, падешь под моими словами. Мой план непременно превратит тебя в ничто. О, мириады творений! Вы все обретете через мои слова новую жизнь. Теперь у вас есть владыка Господь. О, чистый и непорочный новый мир! Ты непременно возродишься во славу мне. О, гора Сион! Больше не молчи. Я вернулся победоносным. Аминь. От середины творения я тщательно исследую всю землю. На земле человечество начало новую жизнь и обрело новую надежду. О, мой народ! Как можете вы не вернуться к жизни в моем свете? Как можете вы не прыгать от радости под моим водительством? Земли восклицают в ликовании, воды заливаются радостным смехом. О, воскрешенный Израиль! Как можешь ты не испытывать гордости по поводу моего предопределения? Кто рыдал? Кто стенал? Прежнего Израиля не существует. И восстал сегодняшний Израиль, распрямившись и возвысившись в мире. Поднялся в сердцах всего человечества.
Сегодняшний Израиль, безусловно, имеет доступ к источнику существования через мой народ. О, ненавистный Египет! Без сомнения, ты уже не выступаешь против меня. Как можешь ты воспользоваться моей милостью и попытаться избежать моего обличения? Как можешь ты не быть под моим обличением? Все те, кого я люблю, непременно будут жить в вечности, и все те, кто выступает против меня, непременно будут навечно обличаться мной, ибо я Бог-ревнитель. Я не оставлю людям просто так все то, что они натворили. Я буду наблюдать за всей землей, и, появившись на востоке мира, с праведностью, величием, гневом и обличением я явлю себя несметному воинству людскому. Аминь. Слава Богу. Что вы чувствуете, услышав эти слова всемогущего Бога? Замечательно. Вам удалось распознать в них истинный голос Божий? Да. В словах всемогущего Бога действительно есть власть и сила. Да. Это и вправду голос Божий. Несомненно. Слова всемогущего Бога очень волнуют. Да, такие слова ни за что не смог бы сказать ни один человек. Голос Божий. Почему я не слышу этого? По-моему, это говорит человек. Верно, пасторы и старейшины понимают Библию лучше нас. Даже они не уловили разницы. Как же нам распознать голос Божий? Слова всемогущего Бога настолько волнующие. Услышав их, я исполнилась благоговения. Да, верно. Слово Божье есть Слово Божье. Хоть мы и не понимаем истины, и не знаем Бога, но, услышав Слово Божье, мы чувствуем себя иначе. Это верно. Да, Теперь каждый смог услышать голос Божий. Мы тоже. точно. Несомненно. Мы тоже слышим. Слава Богу. Верно. Читая слова всемогущего Бога, мы все чувствуем одно и то же. Мы чувствуем, что в них сам Бог обращается к человечеству. Да. Кто, кроме Бога, может обращаться сразу ко всему огромному человечеству? Кто же еще мог бы выразить человечеству намерение Бога спасти человечество? Да. Кто мог бы так ясно возвестить Божий замысел о его работе в последние дни и об исходе в конце человечества? Конечно, не человек. Кто мог бы торжественно возвестить вселенной Божьи постановления? Кроме Бога никто не мог бы. Верно. Это мог сделать только Бог. Совершенно. Всемогущий Бог обращается ко всему человечеству и дает человеку возможность почувствовать силу и власть Божьих слов. Слова всемогущего Бога – прямое выражение Бога, голос Божий. Аминь. Все слова изречены всемогущим Богом, будто Бог стоит на третьем небе и говорит, обращаясь ко всему человечеству. Здесь всемогущий Бог обращается к человечеству как Творец и Создатель, являя человечеству свой характер. Характер непоругаемый и праведный, славный и воистину величественный. Когда овцы Божьи слышат слова всемогущего Бога, хотя они поначалу и не понимают истины, и не испытали их в жизни, они чувствуют, что в каждом слове всемогущего Бога сила и власть, и убеждаются, что это голос Божий и слово, которое говорит сам Дух Божий. Аминь. Божье избранным стоит лишь услышать слова Бога, чтобы убедиться, что это Его голос. Почему же тогда пасторы и старейшины так яростно осуждают всемогущего Бога? Антихристы, не признающие воплощение Бога, не допускают, что Бог способен возвестить истину. Несмотря на то, что они видят все изрекаемые Богом истины и чувствуют, что в Его словах сила и власть, они все равно не верят, что Бог может говорить таким образом, и не признают, что все изреченное Богом является истиной. В чем же тут дело? Вы можете это объяснить? Всемогущий Бог, воплотившийся в последние дни, обращается сразу ко всему человечеству. Но сколько из нас слышит этот голос Божий? К сожалению, так есть. Многие верующие сейчас видят, что говорит всемогущий Бог, но не понимают, что это голос Божий. Относятся к его словам как к словам простого человека. Полагаясь на человеческие представления, они судят, клевещут и осуждают его. Скажите, есть ли в сердцах у них страх Божий? Нет. К сожалению, никакого. Разве они не подобны библейским фарисеям? Все они ненавидят истину, и они осуждают Бога. Да, это правда.
В Божьих словах столько власти, столько силы, а они совершенно не слышат, что эти слова — голос Божий. Могут ли они быть Божьими овцами? Нет. Они не могут услышать голос Божий. Они не овцы Божьи. Конечно. Да. Их сердца как будто ослеплены. Они слышат, но не знают. Они видят, но не понимают. Разве достойны такие быть восхищенными? Да что? Бог, воплотившийся в последние дни, возвестил истину и показал истинное лицо людей в религиозных кругах. Есть верующие и лжеверующие, любящие истину и презирающие ее, мудрые и неразумные девы. Все люди, соответственно, поделены на разные категории. Аминь. Как говорит всемогущий Бог, все нечестивцы будут обличены словами из уст Божьих. Все праведные будут благословлены словами Его уст. Аминь. Те, кто услышал голос Божий, те встретили второе пришествие Господа и восхитились к престолу Божьему и попали на брачную вечерю Агнца. Эти люди и есть мудрые девы, и самые счастливые из всего человечества. Благодарение Богу. Бог совершает настоящую работу, практическую. Бог так мудр. Бог во плоти произносит слова, которые показывают различия между мудрой девой и неразумной. Да. Слово Божье четко определяет, кто будет восхищен, а кто будет отвергнут. В этом и вся справедливость и праведность Божья. Аминь. Бог относится к людям беспристрастно. Да. Слава Богу.